Чугунная сковорода ржавеет не сама. Ты сам стираешь с нее защиту до голого железа. Моришь ее с химией и трешь до скрипа. Запеченная масляная пленка сходит, и металл остается без брони. Потом вода висит на сыром чугуне и запускает ржавчину. И вместо жарки ты получаешь рыжую коросту и липкую сковороду. Не замачивай чугун и не драй его абразивом. Смыл грязь, сразу высушил, прогрел и дал тонкий слой масла.